Всем доброго дня. Сегодня трошки не про пчеловодство. Разговор. Поки погода дождлива, холодина, дожди идут у нас каждый день. Пчелы начинают раиться. Сегодня трошечки решил заняться автомобильчиком. Поехал по СТОшечкам Замера, замена ремня ГРМ, короче, вот скупил. 8 тысяч ремень с помпой и замена ну, от 5 до 7 До 7 они там, ну, короче, и все. Ну, что, решил сделать сам. Вчера, вчера с утра разобрал, вот я уже слепил, тут же разобрать надо пив машины, чтобы долисты до него. Все уже сделал, машинка заводится, все нормально. Сейчас заливаю антифриз. вот ставлю колесики, защиту, там просто пару болтиков гаечек повылетало. Ну, а что? Если я механик по образованию, руки не из жопы растут, то что бы самому? зановишь оплаты, ты кому-то гроши. Начинает нам сказки рассказывать, как будто мы сами заработать не можем. Вот, вот такие справы. А так, да. На, по, с пчелками проблемы, потому что что, сейчас холодина, рабственные цветы, у кого он есть вернее, он цветет, но он ничего не выделяет. И выделять не будет. В прошлом году у нас такая сама тема была. 300 метров от нас был рапс. Ну и что? И толку не было. Два дня за весь период цветения по 600 грамм принесли и все. Вот то и все. Выделения никакого. И в этом уроке не будет. Акация посохла. О, вернее, посохла, померзла черно. Липы не будет тоже черно. Тут ось Трохи щось ще є, а в полі немає нічого, все повимерзало. Так що у кого є сахар, готовтесь. До посолнуха будемо ще і сахаром кормити, і хрен його знає, що робити. Потому що ситуація не дуже хороша. Так що тут такі справи. Поки є время. Сьогодні там а, А, матки ще не всі повиходили. На днях на следующей неделе повинен будет облет маток а такая погода ветрюганище, холодно через день дожди там каждый день намалевано ну будут они чи не будут ну в общем то щурки полно на пасеке будем будем посмотреть надо иногда еще что-то другое делать. он песик мне не помогаем ремонтировать машину Короче, все. Сейчас складаем и едем на пасеку. Вот, вот такие справы. Всем пока. Хай счастлить.